подмена. То есть как бы достигается что-то на словах, на деле ничего не достигнуто. То есть не существует никаких фундаментальных изменений. Просто существует там, этим играют практически все популистские партии. То есть как бы вот мы сейчас там иногда даже там достигая каких-то, давая обществу какие-то права там типа, не знаю, мы дадим там бесплатное там транспорт, вот это будет там типа круто. Но забывая, что как бы, при сохранении подобного режима подобные права можно там через там лет 5-6 отнять очень легко. Или обратно там приватизировать. То есть понимание, что процесс, проблема является вот таким промежуточным этапом, когда эволюция — это когда два шага вперед, один шаг назад. Мы должны понимать, что по другому этапу, потому что два шага вперед — это слишком далеко. Первые такие вот вещи касаются, собственно, политической революции. Это локальность или глобальность. Насколько она глобальна, насколько локальна и как быстро она перетекает. Коллективное и личное. Существует такое явление сейчас, оно очень произошло, но очень массовое, управленческое, как революция менеджеров. Когда как бы не существует все вот это вот, все как бы менеджеры, все управляющие, все высший класс. Только один менеджер по продажам, он управляет вот, кому что продать, то есть он продавец по сути, а другой менеджер, который там у него в ответственности 10 этих продавцов, он за ними следит, приглядывает. А тот менеджер, тот, который управляет своим магазином, ну по сути, вот, то есть это, но по сути он тот же менеджер. Вот это как бы революция менеджеров, которая произошла в капитализме, это очень важно. По сути, это эволюционирование, попытка эволюционировать капитализм в сторону как бы создать некий институт социалистического общества. Все, ну, слушай. Еще расти и расти. Нам, то есть у капитализма очень большие резервы. Но есть представление о том, что есть и некий рубеж, который капитализм перейти не сможет. Вот он всегда выкручивался в 39-м, в 17-м и так далее. А вот есть рубеж, который он перейти не может. И этот рубеж не какой-то морально-этический, а это рубеж экономический, когда капитал скажет: ребята, я вас больше не могу эксплуатировать, идите нафиг, живите как хотите. И вот тут-то все и начнется. А в Европе нет Греции? Нету Греции, нету Японии, есть мир. Мы должны забыть. Соглашусь с Игорем. Это действительно основные как раз противоречия, они вот заключаются между частным характером производства, общественным характером потребления, ну а также между частной собственностью на средства производства и коллективным характером производства. То есть вот эти вот противоречия, они базовые как бы, и принципиальные, через которых перескочить нельзя. Все остальное это вторично, все остальное это так, ни о чем. Безработица, да, мы видели, что в Греции происходит в последнее время. Сейчас не знаю, что точно. Да, ну они вот решают противоречия так, что все там, производство остановили, собственно, там приватизируют, это распиливают своим родом, так. И, собственно, и свои противоречия еще они решают за счет развязывания войны. Собираются. В общем-то, ну, собственно, человечество должно понимать, что как оно пытается решить эти проблемы. Оно лишь не может найти безработицу, да, и развязывать войну. Но это не решение проблем. И выход здесь один только: готовиться, скажем так, партии, скажем так, авангарду, который владеет, пролетариата, у которого есть партия, да, там, свои идеи, эту идею надо развивать, готовиться, скажем так, брать власть. И все, что это единственный выход. Могу сказать о противоречиях в путях достижения бесклассового общества, что вот я там, когда там ознакомливался с этим, то я видел это в плоскости противоречий
первичности там уничтожения там частной собственности или государства, или там захват власти, или ее уничтожение. Я не знаю, это можно добавить в противоречие? Потому что... Ну да, что надо захват власти или что? Ее уничтожение. Ну, я вот когда... Присоединяюсь к Игорю. Основном противоречие между трудом и капиталом. В принципе, все доводы были приведены заранее. Ну, это противоречие капитализма, а не пути достижения. Пути достижения? Разрешение этих противоречий. Основная проблема там как сдельная оплатит труда. Волнует, то, что погрузчик. У тебя была почасовая оплата труда? Не монтирует, и отлично. Если у человека накипело, уже дома плохо, жена ругается, дети двойки получили, тут уже и в политике, как бы, и профсоюзная деятельность, и все кажется бардаком. Сейчас я объясню, в чем. Иногда человек может говорить одно, но его эмоциональное состояние говорит совсем другое. То есть он говорит, ну какая у вас проблема? Ну зарплата, то есть низкая зарплата у нас. Не понимаете? Так мастер, сука, он там еще вот меня там чего-то там куда-то там не пускает, он меня, блин, там всячески там объяснить заставляет писать. В данном случае у него проблема зарплата, не зарплата волнует. То волнует, то, что несправедливо относится. Пустяк, это надо чувствовать. И нам что, для чего мы вот эти вот вопросы задаем? Вот эти проблемы, слушаем его проблемы, нам из них важно вычленить правильную проблему. Что такое правильная проблема? Правильная проблема, которая может нам пригодиться, в процессе решения которой мы можем человека приобщить к профсоюзу. Эта проблема, правильная проблема должна обладать какими качествами. Во-первых, она должна быть решаемой. Потому что проблему не решаемой, ничего не будет. Во-вторых, проблема должна касаться как можно большего количества работы. Это не должно быть логичным для нас. Итак, решаемость и охват большой. Еще очень важно, чтобы эта проблема имела решение через коллективные действия. То есть не просто решаемо, нам важно еще и понимать, как это решаемо. Потому что нам важно не просто решить эту проблему. Нам важно, чтобы работник в процессе решения этой проблемы почувствовал профсоюз. Что мы дальше делаем? Эта проблема должна быть острой. Острой, да. Вот, кстати, очень правильное замечание. Эта проблема должна быть воспринята нашей работой. Потому что если она сильно волнует, то ничего не делать не будет. Это не тот стимул для того, чтобы почему-то какой-то деятельностью заниматься. Следующее что? Вот мы выслушали проблему, и тут мы такие, как профсоюзники, включили в голове, мы должны сформулировать план победы. На данном этапе развития надежды на стабилизацию, надежды на то, что все на статус-кво, они нереалистичны. Даже те лидеры, которые хотели бы мирной жизни и просто договариваться, у них это не получится. Потому что боссы сейчас, профсоюзы сейчас не настолько сильнее, и более того, идет вообще в мире тотальное наступление неолиберализма. Эта схема, она работала более-менее в 60-е, 70-е, частично 80-е годы в Европе, в условиях, когда было противостояние двух систем, был Восточный блок, которого все боялись. И поэтому и правительство допускали различные социал-демократические проекты, боясь этого Восточного блока и возможных каких-то жестких движух снизу в своей стране. Поэтому они шли на очень большие уступки. Сейчас предпосылок для этих уступок нету. Зачем? Реформизм представляет себе некую опасность. Если взять Бразилию, то там действительно сейчас ситуация перезревает, надо идти дальше. Но если мы берем Россию, то сейчас пока что говорить реформизм или революция вообще не актуально. У нас нет ресурсов ни для чего. Понимаете, когда у вас много сил, и вы их не используете, тогда вы реформисты, тогда оппортунисты, предатели. Если у вас сил нету, то вы просто люди. Если у вас нет сил, вы при этом говорите революция, значит просто дураки, пиздоболы. Здесь надо действительно строить
эти организации, создавать силу, которая позволила бы нам как-то на что-то влиять. Такая мысль, что такие вещи, как профсоюзы и все такое, капитализм уже давно, как сказать, не то чтобы включил себя, а научился с ними бороться, и поэтому они, ничего и не получается толком, потому что капитализм сделал это частью самого себя. Такое легкое противостояние. Нет, безусловно, капитализм, любая система старается, если какая-то опасность какой-то не удается побороть полностью, надо ее интегрировать. Это так. Ну, а что, у нас особо есть выбор? Вот я же говорю, профсоюз не как оружие борьбы с капитализмом. Потому что рабочий человек, с чем он сталкивается на производстве? Он сталкивается с монархией. Вот эти все демократические принципы, так называемые, провозглашаемые в капиталистическом обществе, формально, они не действуют там, где начинают частная собственность. Представьте себе, как такое маленькие мини-государство. Там нет демократических прав у работников. Там есть хозяин. Хозяин устанавливает правила игры. Работник лишен права участия в принятии решений. Работник лишен права голоса. Просто даже какой-то критики. Он лишен права собственности. Он лишен права участия в прибыли предприятия. Он всего лишен. Он просто раб. И общество, построенное капиталистическое на таком базе, оно не может быть в принципе демократичным. В плане бабла мы с ними конкурировать не можем. Потому что капиталисты, они концентрируют капитал в руках. У них денег больше, чем... Нам неоткуда взять столько денег. Как вы знаете, когда одни капиталисты, один клан конкурирует с другим, у кого больше бабла, у кого соответственно, больше ресурсов, у кого больше возможность победить. Для нас это не актуально. Нам надо понимать, в какой сфере мы можем это сделать, в чем наша штука. Как на заводе, точно такая же история. В чем наша сила на заводе? Понятно, что во всех отношениях мы слабее в плане административном, в плане каком-то юридическом и прочее. Но у нас есть одно преимущество, потому что поскольку любое капиталистическое предприятие без рабочих, оно ничего себе не представляет гору убыточного плана. Если работник, потому что все деньги, все блага для этого предприятия добывают именно работники. Если они начинают как-то сообща коллективно действовать, перекрывая кислород, как бы это сказать, личной жизнью. То есть в некоторых сектах, более редких, кстати, потому что они обычно жестче преследуются по закону, например, секта «Дети Бога», наоборот, неограниченные половые контакты, это используется в качестве привлечения новых сторонников всех. Очень редко бывает, что самое главное нюанс ханского мировоззрения, оно, кстати, характерно еще и для неких радикальных политических сект, и для неоязычества и фашистов, что члены секты являются избранным кругом. Кстати, в секте, почему еще они секты связывают такими идеями, как фашизм, в секте присутствуют некие социальные элементы, то есть, образно говоря, считается, что, по крайней мере, на словах и на лидеры секты пытаются вести аскетизм, в определенном смысле гарантом краткости этой секты. Образно говоря, когда секта набирает определенный круг фанатиков, начинают появляться люди, которые уже пришли больше за тусовкой, они говорят, да, мы избраны, у нас тусовка, все равно пойти больше некуда, кино посмотрим, концертик послушаем, Харри, что там у нас, я рад, закон Бога есть. И как только эта прослойка некой балласт накапливает, то есть она становится где-то 1/3 половина, рост секты останавливается, и все секта не очень. После того даже возможно, что секта переживает такой период, что она становится более отходит от талибанских позиций и, например, признает, что другие похожие христианские конфессии тоже ведут к освобождению, например. Или спасению.
вот эта избранность, она как бы по сути является основой некой фашистско-нацистской диктатуры и в языческих, то есть создается некая идея, что есть избранные, там, не знаю, если мы берем секты языческого толка, присутствует идея, что члены там секты это некие Эйнхерии, воины Одина, которые там идут в Вальгаллу, если они там убивают кого-то, там, в том числе там и народцев и так далее. Таким образом проповедуются такие террористические идеи. То есть, в общем, кажется, что это дикость, но вот я часто посмотришь там на случайно погулял там по дневникам и по контактам всяких товарищей, которые воюют в ДНР и УНР, и с той и с другой стороны. И что-то я там постоянно там хей-хо, Валькирию видали, какие-то там типа, да ладно, там типа, там он отправился в Вальгаллу. В церкви, а не формально, а не, как бы им пофиг, они ходят в церковь раз в неделю. И все. Вот на таких людях стоит реально церковь. У них есть вот эта прослойка, огромнейшая прослойка сочувствующая. Конечно, встречаются случаи, когда там лидер живет в прекрасной квартире, там, или загруженным холодильником, а там сектанты там голодают и там едят мед и гречку. Не так Тоже нормально. Ну как там у Виссариона, например, было дело. Так он же сейчас же. Ну да. Мед и гречку? Ну что-то там такое, я уж не помню. Короче, они очень голодали там. В качестве поддержки ястребов в Америке. То есть самых радикальных антикоммунистических военных товарищей, да. Откуда я узнала вообще о том, что существует секта, и сама как бы не поняла сначала, что это секта такая жесткая. Вот, я прошла, я шла на набережной по Севастополю и смотрю там объявление такое на листочке красивом розовом. Жилье бездомным, бесплатно, и номер телефона. Привлекательно. Нет, Новая социальная программа. у нас обычно как бы предлагают освободиться от зависимости там. Кстати, да, я вообще даже не думала, что это секта. Я думаю, это какая-то больница или что такое. Нет, Вообще, они, да, правда, очень возрождение. они реально, то есть возрождение, вот у нас есть общество, у вас не знаю, то не то, но они реально занимаются тем, что человек там слезает, но реально он может с героина там слезть, и после этого он типа чувствует себя офигенно благодарным. Я такой, можно я анекдот расскажу, а потом ты скажешь? Один небольшой, мы как-то шли по набережной, короче, и там чувак сидел, играл на синтезаторе вроде, такой лысенький, странноватого вида, короче, вот, и такой, ну мы такие смотрим, он там ласкал денег, мы ему, короче, дали денег, и он такой улыбается, смотрит на нас, а книжку не хотите почитать? И там, короче, этот, с вами Прабхупада, ну, кришнаиты тоже читают. Мы такие, не, чувак, спасибо. Он такой, зря, я вот клей нюхать бросил 3 месяца назад. Ну я как бы кришнаитов люблю, они готовят вкусно. Я твое отношение как к личным рабам? Мне нужны, значит, рабы для того, чтобы они готовили еду. Все. Да ты чё, круто. А может что-то родное, близкое, арию, например. Ой, я сейчас... Может что-то родное, близкое. знает. Родина Шевчука, например. Родина это попса. Не, ну что Игорь ты. Николаевич, без обид. Серега, дашь нож? Вот на небе вороны, Шевчука. Зря ты так. Это не попса. Это ой-ой-ой, это ты. Сейчас я Лучше сыграю ты нормально. рискнул Маркса, так сказать, поругать. Нет, так Макс завывозит, а Шевчук нет. Вот в чем, понимаете, разница. Ну, Шевчук, да, он изменился, он стал В богатым. садике наказан, сижу в углу лицом к стене. Я целый день сидеть обязан, не светит нынче полдник мне. За то, что я послал подальше весь медицинский персонал. За то, что я с ехидной рожей порвал навехонький журнал.
Это песня протеста. Время так. Аллах Акбар.
Кто-нибудь слушал там какие-то там тоже обсуждения по этому поводу, то там как-то вот насчет этих там понятий там как-то там дискутировали. Все. И еще частная собственность и государство, то есть вот что надо, вот от чего надо отталкиваться в борьбе там и вот, ну, то есть